Я никогда не разделяю. Украина есть Украина. Конечно, единая. Туда Запад, Восток. Постоянно вот это говорят, говорят, Запад. Никакого Запада, никакого Востока. Сейчас э, поезда ходят быстро, автобусы тоже быстро ездят. Кому куда надо, тот туда едет. У нас один президент, одна Украина. И никаких больше не должно быть. Мне ничем вообще на эту тему. Конечно же, была единая страна. Это федерализация, это как бы... Донецка, допустим, да, область, она должна все работать на себя. Нет, только за единое, совместно, чтобы и общими усилиями строить государство, Украину независимую. Да, но если области будут соединяться, это по-любому будет вооруженный конфликт. Ну, а... Что тут хорошего, когда... Я, я сам попал, короче, вот, меня мина ранила. Ничего хорошего, в больнице лежал. Зачем оно надо? Я за единую Украину. А что хорошего в России? В Москве хорошо живут, в Питере хорошо живут. Ну, на Севере хорошо живут, короче. Ну, а, а так. Пускай они там решать наверху. Девушка, наверху решать. Причем тут мы страдаем. Они что-то не поделили. Путин, и наш президент что-то не поделили. И вот это ж... Говорят, опять войска стоять, российские войска стоят, под Краматворском стоят, говорят. Украина всегда единая. Мы живем на карте Украины. Но ну, никак не в России, никак никто ни никого не делил. Западная Украина, там, Схидная Украина, это все, все одни люди. Если кто не понимает, пусть почитают историю Украины вообще.